Мамочки, мне не терпится поделиться с вами своей новинкой. Это детский стиральный порошок 0+ от Моми. Я взяла именно для детского белья, чтобы без лишних отдушек. Стальная ложка внутри, удобно дозировать. Формула заявлена как гипоаллергенная, без фосфатов, хлора и красителей. Плюс полностью выполаскивается и работает даже на низких температурах. В составе энзимы, помогают с типичными пятнами от еды, соков и соусов. Если ищете спокойный порошок для детских вещей, попробуйте новинку Моми. Артикул оставлю здесь.